Привет, друзья! Вновь выставка Aquaterm. Мы переместились на стенд компании Craft. Дымоходы из аустенитной марки стали, крашеные под любой цвет, под любой фасон, с различным наполнителем. Но здесь у нас керамический наполнитель. Но не ради этого я сюда пришел. Я сюда пришел ради того, чтобы снять одну из печей для отопления. Совместно с Владимиром Ефремовым. Владимир Ефремов, вы пальцем тыкали в чугун? Как вам? Мягкий. Мягкий? Где твой палец, Вова? Это мем надо сделать. Да, где твой палец? Мешается. Все, а мы переходим к Орфею. Быстро, коротко, ясно. Сверху всем известный конвектор Лира. Обзор на него я делал. Печь называется Орфей. Это новинка. Давайте разбираться, что здесь. Я уже предварительно посмотрел. Есть одно, но очень такое приятное решение от компании Prometal. Итак, значит, объем отапливаемого помещения 300 кубов. Мощность печи 15 киловатт, масса 200 килограмм. Чугун ЧХ-1, стекло. Ну, это продолжение линейки серии Бахта. Вот она вот здесь рядышком стоит. Можно было бы, конечно, сравнить между собой, но я думаю, что я не подтащу. Давайте сосредоточимся на Орфее. Сверху находится конфорочка для приготовления пищи. И если мы ее снимем, то мы увидим, какой здесь ход газов. То есть дрова горят, мы видим колосник поднялся, ушел сюда через щели и уже непосредственно в дымоход. Так, теперь то, что мне особо здесь приглянулось. По поводу дизайна говорить не буду, дизайн для всех свой. Первое, это колосниковая решетка. Раз. Колосниковая решетка на всю длину самой печи. Второй момент, это вот такой вот отбойник, который препятствует выпадению дров и угля. Удобно? Очень удобно. И теперь смотрим вот сюда на дверцу. Смотрите, ребята. Очень тонкая регулировка и очень маленький ход. То есть, смотрите, раз, два, видите, полностью перекрыли, открыли, перекрыли полностью, открыли. Причем это делается в полповорота. Что здесь, что вот здесь. Видите, да? То есть подрегулировали и даже можно так делать. Смотрите, оба-на, как весело. Ну и, соответственно, дизайнчик. Дизайнчик, как я уже говорил, новый. Это типа битое стекло. Оно появится и на печи банная атмосфера. Портал новый я уже снимал, когда был в Prometal в декабре. Вот такой вот коротенький обзор на такую печечку. Пойдем дальше. Есть еще одна банная печка, которую следует вам посмотреть.